Это не 0, я спрашиваю, какой хер такая долгая, это реклама. Новую рекламу придумали 18+, но почему не 0+? Я просто хотел получить баллы. Что за херня? Сколько я получил, хрен поймешь. Ни хрена не написали, сколько я получил, вообще. Ну хуля 18+, а не 0+. Поясните. Вообще! Какой хер это 18+? Бехули так бегня с 18 лет! Аля, да хуля 18+, а не 0+! О, хоть рекламы нет. Задолбали! Дебилы грёбаные! Да опять 18+! Своим Ice of Kingdoms, что это за хуйня? Вот я это уже делал, они мне все равно высветились. Херня, какой хер это 18+? Я баллы хочу получить, вы издеваетесь надо мной. Быстро переделали на 17+. Аля, что второй раз написали 18+? Хуля 18+, поясните. О, успешно, хоть успешно, а не сбой задачи. Бля, это 18+. Нет! Вот этот чай погнет с 18 лет. Чай не может быть 18, естественно. За что вы любите себя? Скажите об этом и получите призы. Вот почему можно получать призы только с 18 лет? Перейдете на 16+, я сказал, насрать вам в рот. Я тоже 3 убил, только посмей 5 убить! Иди спать. Я куда трудно. Так, подожди, дай подумать. Здесь зря, а вообще так зарядился, походу. 38. Смотри, если не Задолбан, тут папа мочкает.